Здравствуйте, уважаемые зрители нашего канала. Пользуясь случаем, хочу еще раз поблагодарить всех тех, кто нас смотрит, кто принимает участие в развитии канала всеми доступными способами. А сейчас хочется рассказать немного о таких интересных птицах, как совы. Как-то исторически получилось так, что совы всегда привлекали особое внимание людей. Причин этому много, и когда-нибудь мы подробно поговорим именно об этом. Но вот сейчас весной в совиной теме происходит некий всплеск интереса именно к процессу гнездования сов, и в том числе многих людей интересуют различные возможности привлечь сов на гнездование. А мне часто задают вопросы, как это сделать, можно ли это сделать, нужно ли это делать. За последние несколько лет накопилось несколько наблюдений, которыми я хочу с вами поделиться. В нашей природной зоне, а именно в средней полосе России, конкретно мои наблюдения относятся к Рязани и ближним нашим окрестностям, у нас обитает несколько видов сов. Из них самая обычная сова ушастая. Кроме того, есть у нас серая неясыть, длиннохвостая неясыть. В Рязанской области отмечена бородатая неясыть. Несколько видов сычей у нас есть. Домовый сыч, воробьиный сычек, под вопросом, правда, в окрестностях города. Есть болотная сова. И чаще всего в связи с заметностью и многочисленностью ушастой совы именно эта птица привлекает внимание людей. И именно ее хотят привлечь на гнездование. Мои многолетние исследования ушастой совы показывают, что в большинстве случаев она прекрасно обходится без помощи человека. Эти совы очень любят поселяться в старых гнездах хищных и врановых птиц, причем среди таких старых гнезд они активно выбирают гнезда сорок. Не только почти 70% из тех гнезд сов, которых я видел, они были в сорочьих гнездах, но именно в сорочьих гнездах они явно предпочитают селиться. То есть доля занятых совами сорочьих гнезд, она намного выше, чем доля занятых совами гнезд других птиц. На втором месте после сорочьих находятся грачиные гнезда. На третьем – вороньи. На четвертом – гнезда различных дневных хищников. И анализ обширного материала позволил высказать несколько предположений, почему это так. Во-первых, гнездовые биотопы сороки и ушастой совы в достаточно высокой степени совпадают. Во-вторых, сороки строят свои гнезда обычно именно на тех высотах, которые предпочитают ушастые совы. Чаще всего гнезда сов оказываются в сорочьих гнездах на высоте от 2,5 до 4 метров. Более высоко расположенные сорочьи гнезда и те, которые расположены очень низко, ниже человеческого роста, совами, если и заселяются, то единично. Это первая причина. Вторая причина заключается в том, что сорочьи гнезда имеют крышу. Полуразрушенные сорочьи гнезда, которые обычно как раз ушастые совы и заселяют, имеют крышу тоже в различной степени разрушенную, но, как правило, даже ее остатки все же прикрывают сову от наблюдения врановых, хищных птиц, позволяют ей в какой-то мере защищаться при нападении этих самых любителей разорять чужие гнезда. Поэтому совы могут предпочитать именно такие сорочьи гнезда. Грачиные гнезда, вероятно, находятся на втором месте тоже из соображений безопасности, поскольку грачи активно преследуют и стараются изгнать любого хищника, в том числе и серую ворону, которые проникают на территорию их гнездовых колоний. А сами они, хищники, весьма условные. Лазить по гнездам таких крупных птиц, как сова, для них, в общем-то, не характерно. Это подтверждается, в частности, и тем фактом, что большая часть гибели птенцов ушастой совы в окрестностях Рязани оказывается связанной именно с хищничеством серой вороны. Поэтому в гнездах сорок защитой является крыша, в гнездах грачей защитой является колония, в старых гнездах серой вороны или в гнездах хищников такой защиты нет. В различных литературных источниках рекомендуется развеска для сов ящиков, ведер с дырявым дном, различных других подручных средств для гнездования.
У нас вот в селе Кораблино жители тоже захотели привлечь ушастую сову на гнездование, сделали два варианта домиков. Один из них скорее подошел бы для домового сыча. Это крупный деревянный ящик фактически. Но в итоге там пустельга поселилась, это тоже интересно. А другой вариант — это плетеное из железных прутьев гнездо, напоминающее по структуре сорочье гнездо. Ни одно из таких гнезд, которые были у нас развешаны, оно ушастыми совами занято не было, а в настоящих сорочьих гнездах ушастые совы в окрестностях поселяются. То есть эти птицы, как правило, не испытывают совершенно никакого недостатка в местах для поселения. И то, что они иногда поселяются в искусственных гнездовьях разных типов, говорит либо о том, что вот в тех местах, где такие успешные наблюдения были сделаны, имеется дефицит хищных аврановых птиц, которые поставляют совам старые свои постройки, либо о необычном поведении самих сов, либо о исключительно удачном расположении искусственных гнездовий, когда недостатки самого гнезда перекрываются преимуществом их именно вот места расположения, вот, либо еще о каких-то таких вот фактах. По крайней мере, стоит предостеречь наших любителей развешивать гнезда для сов вот от чего. Гнезда и сорок, и в меньшей степени других птиц, которые занимают ушастые совы, как правило, неплохо замаскированы. А ящики, ведра и другие такие вот искусственные постройки для сов, как правило, маскировкой соответствующие не обладают, достаточно четко выделяются на деревьях и тем самым привлекают внимание хищников. То есть такой маскировки, как есть в природных сорочьих гнездах, здесь нет, но поскольку в колониях грачей искусственные гнездовья для сов, насколько я знаю, никому в голову не приходит развешивать, то и защиты от хищников, которые осуществляют грачи, тоже здесь нет. Наверняка совы в этих постройках будут подвергаться дополнительному риску воздействия хищников.